Приветствуем вас на канале компании 5S Group. Наш генеральный партнер, компания Веков, имеет большой опыт в создании энергоэффективных и компактных встраиваемых компьютеров. И сегодняшний наш обзор как раз на такой очень компактный встраиваемый компьютер размером всего 126 на 78 мм. Знакомьтесь, PBC 1000. Несмотря на скромные размеры, ему есть чем похвастаться. Он создан на основе платы формата PIC-ATX на процессоре Intel Atom 6000 серии и может работать при температуре окружающей среды от минус 40 до плюс 70 градусов. Компьютер имеет полноценный набор современных интерфейсов. Два порта USB 3.0, 2 гигабитных сетевых порта и DisplayPort для подключения монитора разрешением 4К. Помимо этого, компьютер имеет два COM-порта, один из них RS-232, а второй универсальный RS-232, 422, 485. Имеется также стандартный для промышленных компьютеров сторожевой таймер на 255 секунд. Посмотрим, что внутри. Нижняя крышка очень удобно откидывается и открывает доступ к платам расширения и накопителям. Накопитель формата 2,5 дюйма очень удобно крепится прямо к задней крышке и подключается к разъему SATA. Можно установить также накопитель формата M2 SATA длиной 80 мм, а также есть слот M.2 для установки устройств связи, таких как Wi-Fi, GPS или LTE. На мой взгляд, машинка получилась очень удачная как с точки зрения характеристик, так и с точки зрения соотношения цена-эффективность. Ссылку на страницу сайта с подробными характеристиками, а также с возможностью заказа вы найдете внизу под видео. До скорых встреч!